Вчера, 19 апреля, днем, было дорожно-транспортное происшествие с участием патрульного автомобиля Рено Дастер с потерпевшими. Потерпевшая женщина, 58-го года рождения. На улице Елены Телиги патрульные получили вызов и выполняли левый поворот в запрещенном месте. В итоге допустили наезд на пешехода. Пешеход получил травмы, была оказана первая медицинская помощь и пешехода доставлена в больницу скорой медицинской помощи. Сегодня утром поступило сообщение, что несмотря на усилия врачей, женщина скончалась в больнице. На данном этапе сотрудники отстранены от выполнения служебных обязанностей, ведется следствие. Мы полностью идем на контакт, содействуем объективному расследованию этого события, этого случая. И я уверен, что виновники будут наказаны. Мы приносим соболезнования родственникам и близким погибшей. Патрульная полиция будет содействовать и помогать родственникам погибшей женщины.